кормлю. Я своих кормлю, своих кормлю. Я буду приду. Все, селиться, але спочатку лявоніху, потім що? Потім лисага. Лисага. Вони танцюють вообще подружку мелодію бар, і тут просто близько Смоленщина рядом. А чого ви зовете метеліце, такі різні мелодії? Граються. Ну, перебігають, то в них так заведено, вона більше розкаже. Вот. Ну, там білоруська гра метеліця, да, грають любые мелодії. Ага. Да, любые мелодії. Ясно, любые дякую. Где гуляли? Тут у нас гуляли. У нас все время гуляли. Угу. И под любую мелодию. И под любую мелодию. Вы знаете что? Была вообще-то своя мелодия метелицы. Но это старые музыканты играли. Сейчас у нас молодые. Не-не-не. А раньше была мелодия метелицы. Да, да. Она чем-то напоминала вот под лявониху, но не лявониха. Это была метелица. Специальный был танец. Это под лявониху никто не умеет. Да.